снова здравствуйте, мои строительные друзья. В этой серии расскажу, как буду делать камин и печку. Камин, я скажу, это больше для души, так как человек может бесконечно смотреть на огонь и воду. Но тем не менее, это тоже обогревательный элемент дома. Но у меня нет больших навыков в печном деле, и мне будет помогать мой знакомый печник. Его зовут Камал, он киргиз по национальности. И он не сильно положительно относился к видеосъемке, так что я буду показывать только промежуточные этапы действия. Присаживайтесь поудобнее, наливайте чаек с лимончиком, не забываем подписываться на канал и ставить лайки. Всем приятного просмотра. Для постройки камина и печи начал с закупки всех нужных элементов. Выбираю чугунные элементы, вот это дверки для камина. Выбор у меня был очень сложный, но все-таки принял решение выбрать такой вариант. Вот также купил для сборки камеры сгорания шамотный жаропрочный кирпич. Все чугунные элементы выбрал производство Рубцовское литье. Это по рекомендациям самого печника и также по интернет-отзывам. Это дверка для прочистной камеры. Это колосник. Это печные топочные дверки, задвижки для дымохода, плита для самой печки. Ну и самое тяжелое, что мне потребовалось купить, это кирпичи для сбора тела самой печки и камина. Выгружаю. А покупал их ранней весной, в марте. В этот период одна из самых низких цен на кирпичи. Привез эти кирпичи и выгрузил с помощью машины-манипулятора воровайки. Печка и камин у меня будут объединяться в общий дымоход. То есть будет устроено таким образом, что печка будет выходить на сторону кухни, а камин с этой же стороны будет уже располагаться в комнате. И вот в этом проеме сперва начал собирать печку. Вот показываю промежуточный этап. Здесь уже собран колосник. Начала выкладываться камера сгорания, и вот он пошел дымоход. Установлена уже топочная печная дверка. Установлен колосник, через который будет сыпаться зола. Видите свои хитрушки. Топочная дверка так вот с помощью проволоки закрепляется. Мы с Сергеем Леонидовичем решили проверить печку по уровню, то есть по отвесу. Все углы сходятся, все в пределах допуска. Здесь уже следующий этап, здесь уже на печке установлена плита. Вот это топочная дверка, это дверка поддувальная. Все чугунные элементы выбрал производство Рубцовское литье. Это по рекомендациям самого печника и также по интернет-отзывам. А вот тут уже видно, как камера сгорания собрана из желтого жаропрочного шамотного кирпича. Вот с этой стороны, напоминаю, здесь будет у меня собираться камин, это со стороны комнаты. То есть и печь, и камин будет потом объединяться в общий дымоход. А вот здесь вот Камал, печник, замешивал раствор для кладки печки. Ингредиенты они не секретные, это основная масса глина, также добавляется немного песка и цемента, а вот все пропорции он удержал в секрете. Я пытался у него этот секрет выведать, но мне так его и не раскрыл. То есть там смешивается глина, вода, цемент, песок.
Вот здесь уже следующий этап. Собирается дымоход. Здесь уже установлена задвижка дымохода для печки. Вот здесь вот эту задвижку дымохода видно сверху. Все мы подробно, всю конструкцию изучаем с Сергеем Леонидовичем. И вот здесь мы уже начинаем испытывать печку. Разжигаем. Зажглось все очень хорошо, тяга отличная. Вот момент, как собирали камин, мне не удалось снять. И здесь уже показываю готовый, собранный камин. Вот открываем задвижку дымохода камина. Также пытаемся в тестовом режиме разжечь камин. Вот видно там, как камера сгорания собрана из желтого жаропрочного кирпича. Тяга в камине тоже, скажу, очень отличная. Загорело все сразу, моментально. Здесь мы сидим, рассуждаем, как можно в камине зимой жарить шашлыки. То есть дрова, когда прогорят, на углях можно отлично в зимний период пожарить в камине шашлыки. Здесь Камал для своего портфолио делает фотографии. Вот здесь с улицы видно, как из трубы идет дым. То есть и печь, и камин получились отлично, тяга отличная, все работает. Всем спасибо за просмотр, подписываемся на канал, делаем красную кнопку серой и не забываем ставить лайки.